История этой песни весьма необычная. Одним вечером я смотрел ленту Фейсбука, как вдруг увидел видео на кавер одной неизвестной мне песни моего подписчика Александра Яблончука. Я послушал, и я понял, что, ребята, это оно. Вот он, ваш путь к свободному английскому. Вот она, ваша песня на музыкальный разбор. Новый кавер Bitter and Sweet в исполнении Александра Яблончука и Дианы Атаманчук. Надеюсь, вам понравится не меньше, чем мне. Come on and break me down. I'll let you ruin my day. Flow through my veins. I need a fix. В самом начале кавера мы слышим. Oh, my heart, о, мое сердце, no rest tonight. Никакого отдыха вечером. Слово tonight, почему-то мы его очень сильно боимся. Мы думаем, что это ночью, где-то около полуночи. Но нет, друзья. Tonight — это этим вечером. То есть сегодня вечером, а совсем не ночью, как может показаться на первый взгляд. No rest tonight. Eyes wide shut. То есть широко закрытые глаза. Даже есть такой фильм, можете посмотреть Eyes Wide Shut. Не помню, кто именно снял, но тоже называется именно так. Shut out the light. Закрывают, перекрывают свет. Вот to shut out значит закрывать, перекрывать, блокировать. Put me through hell again. I miss the fire. Let's burn me at the end with no end in sight. Put me through hell again. To put означает ложить или класть. To put through — это причинять человеку, доставлять какие-то неудобства. Put me through hell — проведи меня через ад, дословно. Вот так вот в песне поется. Что это может означать, можно тебе только догадаться из контекста данной композиции, но вот так вот есть. Put me through hell again — снова. I miss the fire. То есть мне не хватает огня, я скучаю за огнем. To miss something — можете сказать I miss you, да, я скучаю за тобой. Там I miss my English. Надеюсь, что так оно и есть. Я скучаю за моим английским. I miss the fire. Let's burn the other end. Давай спалим другой конец. Да, другой конец чего-то. With no end in sight. Sight — очень интересное слово в английском языке. Оно означает зрение. In sight — это в поле зрения. То есть, когда мы чего-то видим. Так? With no end in sight — когда мы никакого конца не видим. А далее очень красивый припев этой замечательной песни. Come on and break me down. I'll let you ruin my day. Come on and break me down. Приди или давай. Come on and break me down. Дословно, сломай меня. Есть такой глагол в английском языке. I'll let you ruin my day. Я позволю тебе зруйнувати українською мовою, так, то есть разрушить мой день. Значит, такая команда. Flow through my veins, то есть протеки сквозь мои вены, теки сквозь мои вены. I need a fix. I need, это мне нужно, или я нуждаюсь в чем-то, например, вы можете сказать I need more energy. Мне нужно больше энергии. Или I need more time. В данном случае I need a fix. Мне нужен ремонт, мне нужно какое-то исправление, починка, нужно что-то со мной сделать. Почему? Потому что я bitter, то есть горький, and sick. Sick означает болезненный, больной, слабый, изнеможденный. Вот это, наверное, смысл этой песни. Sick от чувств, каких-то эмоций, переживаний. Bitter and sick. Так именно песня и называется. Ну, а мы послушаем второй куплет. Say you know, don't try to pretend. One more time, try it again. Say you know. Скажи, что ты знаешь. Say в английском означает скажи что-то маленькое. Обычно 2-3 слова. Say yes, скажи да. Say no, скажи нет.
Say thank you. Скажи спасибо. Say hi. Поздоровайся. Скажи привет. Try to pretend. Попробуй притвориться. To pretend. Притворяться. Делать вид. То есть попробуй притвориться, что ты это знаешь или ты меня понимаешь по смыслу данной песни. One more time. Еще раз. Слово time означает не только время, но и разы. One time. Один раз. Two times. Два раза. One more time. Еще раз. Try it again. Попробуй. Попробуй заново. Попробуй еще раз. Попробуй это еще раз сделать. Your fingers round my neck, just how I like. Your fingers round my neck. То есть твои пальцы вокруг моей шеи. Round — это сокращенная версия слова around, которое было бы более логично в этом контексте. Твои пальцы вокруг моей шеи. Just how I like. То есть прямо вот как я люблю, как мне нравится. Just — маленькое слово означает только. Make me a mess again. Do it tonight. А далее очень интересная фраза, которую не так уж и просто понять. Make me your mess again. Сделай из меня беспорядок снова. Сделай из меня свой беспорядок. Слово mess означает бардак, хлам, срач. Вот вы говорите, what a mess, ходите домой, боже, какой беспорядок, боже, какой кошмар. А здесь идет речь именно о взаимоотношениях. Make me your mess again, do it tonight. Сделай это сегодня вечером, опять-таки, tonight, этой ночью, то есть сегодня вечером. Вот такие вот эмоции в этой песне, друзья. А далее припев повторяется, давайте его послушаем. Come on and break me down. I'll let you ruin my day, flow through my veins. I need a fix, bitter and sick, bitter and sick of the love, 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 sick of the love, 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 sick of the love, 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 sick of the love. Мы уже знаем перевод названия Bitter and Sick. А в конце песни слышим такую фразу. Bitter and sicker. Ну, bitter, понятно, это горький. Sicker — это сравнительная степень боли. То есть более болезненный какой-то, да, более больной. Можете сказать, например, stronger, да, более сильный. Bitter and sicker than, чем что? Чем love, love, love. Думаю, перевод этого слова является излишним. Вот такая вот песня, друзья. Мне очень она зашла, надеюсь, как и вам. По крайней мере, для изучения английского языка в ней точно можно много полезного для себя почерпнуть. Давайте послушаем финальную кавер-версию этой песни. And let's just enjoy. С вами был Иван Бобров, онлайн-школа английский для топов. Let's have a listen. Down, I'll let you ruin my day, flow through my
break me down.